Всем привет, друзья! Давно не было видео по техническим причинам. Сегодня приехал клиент, машина XC70, 14 год, пробег около 160-150 с копейками. Приехала с жалобой посторонний звук в районе приводного ремня. Сейчас покажу неисправность, как она проявляется. Для этого запустим мотор. Вот звук пропал. Ремешок ровно вращается. Сейчас появится. Сверху ничего не видно. Меняем натяжитель с приводным ремнем. Поменяли ремень, натяжитель. Также не работала, была заклинившая обгонная муфта на генераторе. Ее тоже сняли, поменяли. Проверили на звуки подшипники. Звуков посторонних нету. Все собрали назад. Сейчас запускаем мотор, проверяем, как работает. Запустили мотор. Мотор работает до сих пор. Ремень плавно вращается, ничего нету, ни звуков, ни стуков, все хорошо. На этом работа завершена. Всем спасибо, пока.